Определенно Лучшие каникулы в моей жизни. Революция прячется в ветвях! Мы набиты в дом битком, но не так уж плохо в нем, в нашем доме. Шум и гам и беготня называется семья. Ты чего, охуел, блядь? Да я ж пошутил. Бешенство! Бешенство! ловить на твою Лично частный пляж, где у нас есть солнце, песок и серфинг. Не забудь о страхе. Суперзащита 800. Идеально для бледной кожи. Щиплет. Ты во всем виноват! Да, пизда. Ножом обжаться ножом. Ну, как тебе не жизнь, они ломут, напнутай. Это дай вид. Улыбайся. Ну, ложится на меня.